привет! С вами опять Антоха. Вот получился вот такой у меня камин. Вот мы его обклеили обоями. Вот, получился такой беленький, светленький, красивый. Вот, подоконник вообще замечательно лег. Дальше сделали такую декоративную, типа там огонь. Тут у нас там гирлянда. Вот, красиво. Огонек такой вот зажигается. Вот. Также жена моя наделала всяких тут красивых сама поделок. Оленя вон вырезала. Короче, такая получилась у нас красота. Ну все, всем пока. С праздниками. Все, удачи.